о которых совсем не поют, не снимают про них сериалов, ведь они не в формате каналов, и не пишет про них интернет, и совсем вроде как бы нет. Они молоды, но не студенты, ни окея не знают, ни ленты. В суши-барах они не бывают и в соляриях не загорают. У них нет дорогой гарнитуры, наплевать им на эмо-культуру. Не сидят в контактах в онлайнах, они вкалывают на